Привет, друзья! Вы на канале Реймон. Сегодня погода не очень. Мы с Яшей сегодня добирались сюда под дождем. Но зато самое главное, что уже температура поднялась довольно высокая. 6-8 градусов тепла. Очень здорово. Прошлые выходные, когда я сюда приходил, снега практически не было. Но в воскресенье, в понедельник ночью выпал снег. Опять засыпало все почти по колено. И почти всю неделю этот снег пролежал. Была низкая температура, минусовая. И вот только в четверг пошли дожди, потеплело. И вот дождем смыло весь этот свежий снег. Сейчас в лесу очень сыро. Но я повторюсь, что очень тепло. 6-8 градусов. Очень здорово. Появляются листики на кустарниках, на деревьях. Я надеюсь, что этот снег уже был последний. И наконец-то пришла весна. Но сейчас я покажу вам, что буду делать сегодня. Сегодня мы ночевать здесь не останемся с Яшей. Пойдем домой. Но у нас сегодня главная задача — это докопать яму для бани. Ну и просто провести время здесь, отдохнуть. В землянке, друзья мои, без каких-либо изменений. Ничего здесь не произошло. Все по-прежнему. Чисто, уютно. Солома Яшина. Никто сюда не пришел, ничего не взял. Здесь тоже, как и оставалось, все так и осталось. Яма. Вы уже, наверное, догадались, что вот эту стенку я буду разбирать, ее уже не будет. Здесь будет бревенчатая стена бани. Самая главная задача — это мне выкорчевать корень. Здесь пенек какой-то старый, и вот его надо извлечь, потому что здесь я собираюсь еще копать до сюда. Яшечка у нас, Яша у нас в порядке. Он чувствует себя хорошо. Да, Яш, чувствуешь хорошо. Растет. Все так же любит, чтобы его почесали. Да, сразу падает. Мордаха моя. Да, у нас уже появились клещи. Надо Яшку будет начинать обрабатывать. Я уже снял пару штук с него на днях. Вот здесь за ухом у него было парочку. И под мышкой где-то. Да, Яш? Давай. Поют птицы, просто заливаются. Поселились они здесь где-то рядом. Всегда они здесь поют. Очень радуют мою душу, мое сердце. Так, друзья мои, по поводу водоема. Смотрите, здесь водоем с этой стороны полностью наполнился. Почему полностью? Потому что вот с этой стороны ниже пленка. Вот видите, пленка уже все закончилась. И вода уже уходит дальше в землю. Поэтому выше он не наполняется. Надо здесь как-то или пленку было выше поднимать, или что, чтобы он мог наполниться больше. Ну а с этой стороны он больше не наполнится, потому что уклон большой. Здесь на видео так не видно, но на самом деле очень большой уклон здесь. И здесь намного выше, чем здесь. Если бы пленка была повыше и уровень поднялся бы намного выше, то тогда и здесь бы тоже была вода. Ну, здесь я насажу каких-нибудь растений, каких-нибудь камышей. Как раз воды много здесь и не надо будет.
и будет тоже красиво. Этим я займусь чуть попозже, когда снег, этот лед растает, немножко потеплеет, начну облагораживать здесь вот территорию, приберусь тут, засажу мхом все, растениями какими-нибудь. Идет сегодня дождь, целую ночь ливень лил, вчера тоже ливень лил, и сегодня продолжается. Ну, что поделать, надо копать. У меня всего лишь 1-2 дня на выходные для того, чтобы заниматься землянкой. Поэтому не упускаю момента. Даже в такую погоду буду копать яму дальше. Что там за вепрь идет? Яшка наш. Ну что, Яшка, помощник мой. Будем копать. Иди туда наверх.
Я. Иди помогай. Наконец-то я с ним справился. Давай, помогай. Ну что, помощник, ну ты и красавец. Да. Ну что ж, перерыв, пора перекусить. Взял для Яшки вкусняшку, как всегда, курочку. У Яшки уже ушки на макушке, он слышит. Да, Яш? Эх ты, сейчас прибежит. Вон он. На, Яш. На.
Ну что ты, не наелся? Яш. Остался, ребята, вот здесь только небольшой уголок, и яма будет готова. В следующий раз мне останется устанавливать стойки, забрасывать бревна по бокам. Но это уже будет совсем другая история. Слава богу, с ямой я разобрался. Дождь немножко стих. Практически его нет, небольшой совсем капает. Сейчас надо будет развести огонь, нагреть водички, приготовить что-нибудь покушать. Яшу покормить надо будет. Он же курицей не наелся, все равно роет и роет там беспрерывно. Ищет себе витамины весной. Ну а я буду заканчивать этот уголок. И на сегодня все. Сработает. Последний рывок. Ну что, друзья мои, вот я и закончил яму. Все. 2,5 на 2 будет достаточно для парилки. С учетом, что обложится бревнами, будет немного меньше. И как раз будет то, что надо. Все, развожу огонь. Готовлю пищу для ребенка. Яшки для себя.
Яша, сгоришь. Не лезь так близко. Горячий. Вот уже любит погреться. Горячо, понимаешь, да? Вот тебе наука. Что уголек может и ужалить, да. Вот видишь? Это тебе не просто палочка. Ждем, пока остынет. Ну, Яшке же не терпится, не терпится. О, боже. О. Молодец, хорошо себя ведешь, молодец, иди. Иди, кушай, иди. Иди, давай. Кушай, кушай. Ну вот, друзья мои, догорает костер. На этом наше путешествие с Яшей сегодня заканчивается. Самое сложное было вытащить пень, который уже, видно, старый. Корни, конечно, там были подгнившие, но все равно держался он крепко. Довольно долго я с ним провозился. Хорошо Яша помогал, конечно. В следующем видео я уже буду ставить стойки, закидывать за них бревна. И уже будет больше видна работа. Сейчас, конечно, работа такая не очень видна, но довольно тяжелая. Ну а на этом я хочу с вами попрощаться. Увидимся в следующем видео. Всем пока. И не забывайте подписываться. Ну, Яша, пить будешь? Напей водички.
Ну что, пойдем.